первородство. Моя прямая речь превратилась в пудовую гирю. Висит не на языке, на уголках губ, оттягивая их к земле. Какая мощная кожа и мышца у этого рта, не разорвать. Ильика так просто не найти под кожей губ и лица. Хорошо, что не на шее или груди. Гортань и язык напрягаются иногда в желании сказать. И даже пальцы рук вытягиваются в напряжении. Написать? Но приподнявшись энергетически на вдохе, вместе с обновляющей силой воздуха, тут же опускаются в свой совий покой безмятежность. Ах да, все же сказано моей сестрой другой речью, зарифмованной где-то в темных структурах подсознания, зашифрованной в словах, структурированной в схемах проволочного каркаса, который начинает поднимать и шевелить всю массу моего тела при малейшем импульсе. Прямой речи. Другая речь в моих верлибрах захватила первенство и борется сейчас за власть. Она держит мою прямую речь в прекрасных и роскошных покоях, уверив ее, что за ее труды она может теперь отдыхать до скончания дней. И это вовсе не золотая клетка. Первородство.